Бек Мальсагов к новогоднему празднику относится с теплотой. Помнит, как в детстве первый раз нарядил елку и какие эмоции испытывал после того, как получил подарки. Спустя годы изменились масштабы. Теперь он занимается оформлением своего предприятия и даже собирается принять участие в конкурсе. Узнав, что администрация города объявила конкурс на заведение лучше украшенное на тему новогоднего праздника, мы тоже решили принять участие. Думаю, мы будем выглядеть достойно. Сейчас вы можете наблюдать, здесь в зале мы украшаем. Идет творческий процесс, так сказать. Вообще надеемся, что в итоге займем достойное место. Рассчитываем на первое место, но хотя бы попасть в тройку призеров. Творческий подход и богатое воображение позволили Беку Мальсагову добиться желаемого результата. А самое главное – это видеть детский восторг от композиции, оформления своего малого бизнеса. Для детей этот праздник особенно важен, и он не был бы таким без ярких узоров и теплых чувств, связанных с новогодними сказками. Мне нравится сюда приходить, потому что тут новогодняя обстановка. Первыми почти всегда преображаются витрины магазинов и кафе. За чисто вымытыми стеклами появляется светодиодный дождь, а парадную часть украшают фигуры излюбленных сказочных героев. Вот парфюмерия манит постояльцев своими теплыми тонами и связкой из зимних украшений на перилах магазина. Заботясь о наших клиентах, мы хотели создать такую новогоднюю обстановку, чтобы нашим клиентам было комфортнее и какая-то более новогодняя сказка была. Конкурс проводится с целью создания праздничного настроения в канун Нового года и служит отличным поводом для сплочения предпринимателей, формирования в них интереса к творчеству и самореализации, одновременно поддерживая в них соревновательный дух. Разыгрывают 3 призовых места с денежным вознаграждением. Первое место – 30, второе – 20 и за третье – 10 тысяч рублей. С 18 ноября по 18 декабря мы принимаем заявки. Любой желающий участвовать среди предпринимателей могут подать заявку в произвольной форме в администрацию экономического отдела. После 18-го у нас распоряжением администрации ежедневно есть комиссия, создана комиссия. Мы будем по указанным адресам на заявках будем выезжать с комиссией и смотреть. Потом подведем итоги. Что говорить о городском оформлении, то все уже готово. Разноцветные гирлянды красуются повсюду, привлекая к себе внимание и даря позитивные эмоции. Ну а настоящая сказка здесь начинается вечером. Город превращается в волшебную страну. В этом году магаз был оформлен в нашем, соответственно, классическом стиле. Был оформлен проспект, были оформлены другие улицы. Ну и главным оформлением стала, конечно же, елка, которая находится на площади Согласия, напротив здания главы администрации. К сожалению, в отличие от всех предыдущих лет, насчет мероприятий, так сказать, в отличие от предыдущих лет мы не сможем провести все основные мероприятия, которые проводили в связи с вот такой вот ситуацией, да, в связи с ковидом. Но очень надеемся, что через год у нас, конечно же, праздник будет полностью по запланированным программам всем проводить. В одном из самых уютных скверов Назрани деревья окутаны паутиной светодиодов. Площадь усеяна гирляндами, в зимние наряды облачили и источники освещения. А перед Дворцом культуры на площади красуется 25-метровая елка. В связи с пандемией мы не будем устраивать никакие культурные массовые мероприятия. Единственное, мы украсили город светодиодами, гирляндами, поставили елку у парка культуры, затем объявили конкурс среди предпринимателей на лучшее украшение помещений малого и среднего предпринимательства. Также будем раздавать подарки детям-сиротам и детям, которые лежат в республиканской больнице. Сотрудники администрации просят всех жителей оставаться в день праздника дома, так как массовый выход может навлечь на следующий год еще сюрпризов, связанных с ковидом. Как говорится в народе, как Новый год встретишь, так его и проведешь. Далия Асканова, Адам Гулоев, Магомед Белакиев. Новости 24.